члену Лиги, члену Рады, Лиги предпринимателей, Ливенко Ольга. Товарищи, значит, мы внесли в черную книгу сюда наши. И все время, вот когда мы говорили Раду ГЭТЬ, Раду ГЭТЬ, все время слышишь. А кого мы туда выберем, товарищи? Кого? Да будут люди достойные. Но мне хочется, чтобы туда печатать кругом, Иванов Сидоров, выбранные от округа Кривбас, голосовал за эти народные законы. Мы все должны знать, и когда пойдем на выборы, читаем, ага, этого вычеркиваем, этого и не будем голосовать, за этих мы не голосуем, чтобы туда пришли хотя бы новые люди. Мы не можем пока политически создать свою партию и своих людей туда поставить, не можем народных людей, потому что такова наша власть, таковы законы, везде туда никто не пройдет. Но хотя бы тех, кто там 20 лет сидит, протирает штаны. Хотя бы те не попали, которые полгода решали, куда перевести часы вперед или назад. Одно решение сами приняли, остальные решения принимали по смаху, шесть пальцев и кнопки нажимали. Сами думать не умеют, я сомневаюсь, что они читать умеют. Поэтому вот такая вот книга позора должна быть на всех депутатов и все, кто сейчас там, чтобы туда больше не прошли. Ганьба им! Все! Ганьба!